Здравствуйте, братья и сестры! Вы смотрите очередной выпуск нашей программы «Беседы у камина». И я ее ведущий Александр Карманов. В данной программе архиепископ Сыктывкарский и Коми-Зырянский Петерим отвечает на ваши вопросы, которые вы оставляете через международный интернет-проект «Батюшка онлайн». Так, здравствуйте, владыка. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие телезрители. Вначале хочу спросить, как ваши дела, как ваше самочувствие, какие у вас новости? Хорошо, готовимся к Дню Ангела 11 февраля и к дальнейшему прихождению Великого Поста. И вот сейчас такая достаточно значимая для многих людей витает новость. Эта новость попала в топ Яндекса, и сразу же хочу спросить вас. Совершенно недавно мы узнали, что у вас угнали автомобиль. Как это случилось и появились ли какие-то ответы на вопросы, так скажем, кто угнал, зачем и почему? Наша Ауди была уворована во время богослужения 4 февраля. И когда я узнал, я закончил службу, не обратил внимания на это. Всем делом занимался водитель, он позвонил в полицию, затем, позвонил в машину эту угнанную, у нас там телефон есть внутренний. И через несколько часов полиция нашла машину за кафедральным собором в одной из проулочек между домами. Но у нас есть видеозапись. Во время богослужения двое неизвестных автоуправлением открыли ворота архиерейского двора, проникли в гараж, и 4 минуты у них заняла процедура. Вывели машину во двор через соборный двор, а там на проходной их заметил привратник, и сразу было сообщено водителю. То есть сразу люди узнали, что за рулем не водитель архиерея. Но, слава Богу, машина возвращена, а уже как будет дело с этими ворами, это уже их дело. Но в машине были книги, 50 экземпляров, мои стихи «Научиться любить», которые как раз и были подготовлены для развода в социальные объекты, и в том числе исправительной колонии. 50 книг мы передали через ГУФСИН, и сейчас они будут по всем 14 исправительным колониям Республики Коми распределены. Так что, когда эти воры, даст Бог, попадут туда, куда они должны попасть, они почитают эти стихи, которые так лихо уносили на старушке машины, ей 13 лет, мимо более дорогих машин, даже в нашем соборном дворе, и там, где они оставили машину, как раз стояли в 2-3 раза дороже машины. И что, как говорится, за 7 печатями нужно было эту старенькую, неисправную, с поломанной электроникой машину гнать. Да уж. И вот такой вот сейчас начинается, идет пост великий, и хотелось бы задать вот такой вот вопрос. Достаточно обыденный. Что можно делать в пост, а что нельзя? И как вести себя? И если нарушил, так скажем, какой-то завет, что делать дальше? Пост – это ограничение себя в пище, в мыслях, в языке. В мыслях плохих имеется в виду, в плохих словах, которые недопустимы, конечно, но и в пище. Молочная, рыбная и мясные продукты не разрешаются в Великом посту. А сейчас подготовительные недели к посту до 27 февраля, неделя о мытаре фарисея, как раз сплошная, как говорится, не помолимся фарисейски. То есть среду и пятницу здесь мы как раз наоборот не постимся. Так что пост является весной для души,
немножечко человек совершенно легко себя чувствует и телесно, как говорится, сытое брюхо к учению глухо, так и в посту к молитве как раз более расположена душа, когда она немножко не доедая, то есть умеренно питаясь, проводит жизнь. Мгм. Спасибо. И вот еще вот один такой вот вопрос. Совершенно недавно у вас был день рождения. И хотелось бы узнать, как вы вот отпраздновали этот достаточно значимый день, большой день, праздник, и какие положительные эмоции у вас остались? День рождения, как и у каждого человека, это радостное событие, рождение человека в мир. Уже является, конечно, прекрасным событием, но еще прекраснейшим по христианским убеждениям является День Ангела, который недалече отстоит у меня от дня рождения. Так что 2 февраля день рождения, 11 День Ангела. День рождения празднуют только самые близкие родственники, которые желают прийти поздравить. Это мои сестры, племянники. Они пришли, поздравили, пришли, попили чай. А на 11 февраля официально приглашаю и государственных деятелей, деятелей искусства и так далее, и священство в том числе наше. И они могут поздравить заодно по большему, так сказать, по закону предпочтения и с Днем Ангела тогда, и с накануне бывшим днем рождения. А вот насколько я знаю, если вот не изменяет мне память, день рождения вы раньше не справляли дома. То есть это у вас как первый раз? А впервые за 8 лет у меня день рождения было и в Москве первый день дня, и во второй половине дома, потому как ранее при патриаршестве Кирилле у нас был в этот день архиерейский собор обязательно. А в этом году в связи с столетием 17-го года патриаршества выборы Тихона перенесено все на ноябрь. Вот в связи с этим столетием. Так что мы не проводили архиерейский собор, а ограничились только накануне 1 февраля днем интронизации святейшего Кирилла, патриарха Московского всей Руси. Я поздравил, вручил цветы и отправился поэтому домой. И вот за 8 лет впервые я смог попить чай со своими родными. Спасибо. И вот тут задает нам вопрос Алексей. Проблема, вызывающая скандалы в семье. Много лет назад наша дочка просила завести кошку, но я, страдая всю жизнь от аллергии на кошек, не соглашался на это. 5 лет назад жена с детьми привезли по благословению настоятеля монастыря котенка. Кошечки сегодня родили 23 котят. Большинство мы нашли новых хозяев, но сейчас у нас 2 кота. Их мать, родившая 3 месяца назад 2 котят. Коты дерутся из-за доступа к самке маме. Метят территорию, кошка снова беременна, супруга недовольна ситуацией, тратой денег на их кормление, недостаточности общих сил за уходом за кошками. Я, страдая от аллергии на кошек, не считаю возможным убивать живых существ, нами прирученных. Раздражение супруги лишает меня спокойствия и сил. Дайте совет. Я думаю, что животных, так же как и растения, в доме должны люди держать в норме определенной. Нельзя, например, от потолка до полу полками весь дом установить цветами, потому что это тоже будет экологическое и прочее нарушение, и не всем это будет нравиться. И также и нельзя у себя сделать овчарню или значит, кошек безразмерно много, безрассудно, причем это без всякого рассуждения. Вот. Но я думаю, что если квартира не так уж велика, не столько комнат, ну, например, уж на 2-комнатную квартиру 2 животных, 3 животных, это даже многовато. Поэтому думаю, что надо кому-то все-таки постараться отдать, или тогда отдать имеющийся в городе питомник, приют для животных, где кто-то их приобретет. К животным нужно относиться, конечно, бережно. Блажен человек, милуя и питая скот. Но если человек это делает неумеренно, опять же,
и мы говорили вот даже о посте, о пост ограничения, то ограничение это касается и в удовольствии общения с животными. То есть надо, конечно, предпочтение делать к людям, больше общаться с родными и близкими дома, чем с животными. Поэтому их животных много не должно быть, чтобы мы как-то больше уделяли внимание своим родным и близким. Так же, как и компьютер. Должно быть золотое правило в семье. Если я нужен маме, папе, да, это если ребенок, если я нужен братику, сестричке, компьютера для меня не существует. Как только по первому зову близких и родных ты должен оставить с радостью этот компьютер и пообщаться с родными, знать, что любовь к ближнему больше, чем любовь к животному или каким-то вещам и предметам, чтобы не согрешить, чтобы потом не каяться за этот поступок. А вот некоторые люди, например, совершают такую вот ошибку, то, что вот они разводят много животных, а потом вот выкидывают их. Например, вот поехали на дачу, взяли с собой котенка. Котенок вырос, большой кот им уже не нужен. Они его оставили в деревне. Ну, безусловно, ничего хорошего это не приводит. И вот что в таких ситуациях лучше им вообще сделать? То есть понятно, что это грех, это плохо. Но легче им, так скажем, ну, если грубо сказать, избавиться от этого животного, то есть фактом убиения, или же все-таки сдать ее в приют или бросить? Что вот все-таки? Да, но первое, это век такой гуманизации к животным у нас. Имеются примеры приютов для животных, пожалуйста, можно сдавать. А второе, надо и знать, что Библия не запрещает животных убивать по нужде. То есть есть система усыпления ненужных животных, да? Человек берет животных в пищу себе, это распространяется на всех животных, которые допускаются Библией к пище, да? Но так как собаки и коты, они, ну, кроме тому в Китае, у них есть собаки, которые вот они употребляют, не являются пищей. Но в Библии не сказано, что их нельзя утилизировать. То есть, если это, опять же, экологическое нарушение, утилизация животных в Библии допустима. И животные, которые находятся беспризорными в городе, которые не востребованы никак, они не должны угрозу человеку представлять. То есть они должны или в питомник поступать, или утилизироваться. Есть инстанция, значит, отлова этих животных, и эти животные должны быть на основании закона, существующего в государстве, вылавливаться. А вот стерилизация животных – это допустимая норма? Допустимо. На человека, значит, не распространяется, потому что это грех является абортом, а на животных правило такое не распространяется. Пожалуйста, животное может быть усыплено, может и именно таким способом прекращено его распространение, размножение. Спасибо. Задает вопрос Светлана. Здравствуйте, владыка. Можно ли подавать записки о тех живых, усопших на литургии, которые только крещены, но в церковь не ходили и даже, может, и не жили в вере? Записки можно только о крещенных, и мы это каждую передачу повторяем, что вслух в церкви молятся только о крещенных. И только тех, которых отпели. Если не отпели, скажем, самоубийцу, если не было положительного на это оправдательного какого-то момента, то их тоже вслух не поминают. Но молится церковь за всех. Вот слова «и за всех, и за вся» в церкви после поминания, что за здравие, что за покой. Это касается в том числе и самоубийц, и некрещенных, и за язычников. Почему мы за всех и за вся молимся? Чтобы Господь привел к
ко крещению одних, да, а других, прямо скажем, из ада преисподнего избавил. Пусть даже эти люди не крещеные, но мы молимся за всех и за вся. Но честь произнесения вслух в православной церкви принадлежит только крещенным. Мгм. А вот тут вот нюанс такой, то что вот они были крещены, но они вот не ходили в храм. Вот они, получается, все равно имеют право... Желание родственников уважаемо, да. Если они не ходили в храм, но были крещены, мы молимся вслух, как за христиан. Мгм. Спасибо. А вот в чем заключается сама суть молитвы? В чем ее важность и необходимость? Молитва – это обращение к Богу, прославление Бога. И молитва, в молитве человек стяжает благодать, потому что всякое общение с Богом, оно сопровождается именно вот этой всей энергией, взаимопроникновением. Да? Господь очищает нас от грехов, а с другой стороны богообщение предусматривает насыщение нас именно этой благодатью, энергией. А особенности, если мы после этих молитв еще и исповедуемся, и причащаемся христовых тайн, то есть тела и крови Христовых, которая именно в прямом смысле является трансплантацией такой, вхождением в нас, соединение с нами самого Господа Иисуса Христа. Мгм. А вот насколько важно и насколько часто нужно вот исповедаться, причащаться? Причащаться, исповедоваться нужно как можно чаще. Это ранее христиане вообще причащались за каждым богослужением, где литургия совершается, то есть ежедневно, в другом случае еженедельно, в Господень день, то есть воскресный день, нужно причаститься христовых тайн. Но так как у нас уже в России сложилось, значит, более считают люди, надо подготавливаться к этому ответственному и таинственному таинству Христову, то нужно это делать по 4 постам, которые существуют, это значит 4 раза на день своего ангела и по проблемным таким дням, когда мы заболеем, или когда у нас особенно какой-то праздник, мы тоже хотим это, потому что причастие это тоже праздник для души, для нас, да. Вот. Но и так некоторые причащаются, нормой считают ежемесячное причащение. У каждого здесь своя, так сказать, норма, когда человеку хочется причаститься, и он обращается к священнику, и священник его допускает. А вот что касается исповеди, исповедание может быть чаще. Естественно, человек борется со своими мыслями худыми, словами, и он может исповедоваться, если это есть возможность, такая еженедельная. А кроме этого, если вообще есть такая возможность у монахов, в монастырях некоторые монахи исповедуются ежедневно. Когда я проходил срочную службу в вооруженных силах, у нас там был человек, который имел секретный допуск, так скажем. У него, скажем так, в голове, и он знал военную тайну. Мы с ним как-то вот беседовали на религиозную тему, и он сказал, что он не может исповедаться, потому что у него имеется военная тайна. И он не может ее оглашать даже во время исповеди. Поэтому он не исповедовался никогда, хоть и крещенный. И правильно ли вот это суждение? И обязательно ли ему раскрывать военную тайну во время исповеди? Да, как-то наивно. И как-то, мне кажется, немножко лукавство присутствует в этом оправдании. Оправдать. Такие люди вообще имеются, которые оправдывают себя любым, даже мелким каким-то методом, лишь бы не ходить в церковь. Так и здесь. Во-первых, священник сам является патриотом своей родины и ни в коем случае никакую тайну военную не позволит, чтобы ему оглашали на исповедь. Сразу прекращает такую исповедь. Вот есть моменты, в которые священник просто должен сказать «стоп»,
то есть прекратить исповедь и отправить человека с этой исповеди за неготовность исповедания, да? Или поговорить, значит, с человеком, дать ему задание почитать какие-то религиозные книги или самому побеседовать, сказать, вот сейчас мы вне исповеди говорим, вот, и разъяснить, что открытие военных тайн совершенно не предмет исповеди. Исповедоваться, есть чин исповедания, то есть священник может дать чин исповедания, и там перечисляются даже эти сотни грехов. Это, скажем, обида своих родителей, своих родственников, воровство, убийство, аборты и так далее, но никак не государственная тайна. Задает вопрос Анастасия. Здравствуйте, батюшка. У меня очень сложная ситуация с родителями и мужем. У нас венчанный брак, ребенок, но родители как были против моего супруга, так и продолжают мне говорить о том, что мы разведемся. Мы практически на грани, они буквально ставят ультиматум, или они, или муж. Как быть? Ведь родителей надо уважать, но и мужа тоже нужно почитать. Как мне быть? Здесь, конечно, предпочтение, если у вас муж благочестивый, в том смысле, что нету там никакого криминала, достойного внимания, чтобы оставаться и даже без того, что родителям это угодно или не угодно, то надо прежде всего помнить, что оставит человек отца и мать свою и прилепиться всей душою к тому, за кого выходит замуж или женится. Поэтому прежде всего семья своя, сформированная семья. И поэтому ни в коем случае влияние родителей не должно быть причиной развода. И надо, если муж хороший, держаться мужа. Вы же называетесь замужем, то есть за мужем. Спасибо. А вот что на самом деле вот, более важное? Все-таки вот государственная регистрация брака или все-таки венчание церковное? Здесь одно прирастает к другому. Обязательно и венчание, и бракосочетание в зале метрических, выдачи документа о бракосочетании. Потому как церковь не венчает, если нету метрических. Церковь не должна быть причиной греховности по отношению к будущим детям. Если есть метрические, значит, дети защищены в наследствовании. Да? Также и одна из половин жили вместе, наживали имущество вместе. В случае развода может пострадать какая-то из сторон. И церковь поэтому требует именно, что к венчанию должно прирощено и роспись в ЗАГСе. Спасибо. Вот такой вот вопрос. Какая форма одежды должна быть на представителе, на мужчине и на женщине вот в храме? И в храме, и вне храма. Мужчина должен в мужскую одежду одеваться, а женщина в женскую. К сожалению, вне храма это женщины никак не понимают. Кроме женщин особых профессий, это строительные, где, наоборот, нужны брюки для того, чтобы не быть в смешном положении. Или, скажем, государственные служащие, но и там форма, скажем, она строгая, никак не является соблазном для противоположного пола. Женщина должна одеваться по-женски, впрочем, и это касается и мужчин. И мужчины не должны одеваться в женскую одежду. Вот, ну, во многих храмах это вот такое случается, то что все равно в храмы все-таки чаще всего и больше всего времени проводят там представители, ну, старческого возраста, так скажем, бабушки, дедушки. И они как бы, у них все равно в голове складываются какие-то устои, они бывают иногда ругаются в жесткой форме, как бы иногда выражают некоторую свою, как бы, свое видение, как должен кто-то вести себя, особенно вот молодежь в храме. И вот такой вот вопрос. Если вот, например, парень
зашел там, не знаю, в майке и в шортах в храм. Это как бы считается ли это грехом и стоит ли его за это ругать? Просто совершенно, ну, буквально недавно выразился вот митрополит Илларион, то, что мы, да, в том числе и священники, в церкви не хозяева, а хозяин церкви Бог. Если, ну, трактуется он уже потом так, то, что если человек пришел, как бы, возможно, немножко, ну, не соответствующая храму одежде, ну, значит, человеку надо было срочно в храм прийти, помолиться, ну, значит, это необходимо. И он, то есть, это не со зла делать, то, чтобы там кого-то обидеть или специально так вот вызывающе одевается. Просто ему нужно было. И то, что их ругать не Совершенно надо. верно. Ну, во-первых, храмы бывают и чисто молодежные. Уже прошло то время, когда только одни старушки ходили в храм. И действительно, в храме хозяин Бог первым долгом это именно в духовно-нравственном аспекте, а вот такое положение, когда человек не понимающий, по незнанию зашел с коротким рукавом, без разницы, мужчина или женщина, и в шортах, то здесь должно знать, что перед лицом Божиим никакого оскорбления не должно быть творению, помня, что под этими шортами, под этими рубашками, короткими рукавами, это тоже образ Божий, это человек, и к нему надо подойти с очень большой осторожностью и вниманием, а может быть и с ласкою, поговорить о том, как, в каком виде нужно ходить в храм, какие правила поведения в храме. Ну, кроме того, в некоторых храмах прямо есть таблички. Значит, это знаки с перечеркнутыми обувью, скажем, не положено там на высоком каблуке, или вот эти, скажем, короткие юбки, шорты и так далее. Все это есть в некоторых храмах, я считаю, это очень положительно, то следует просто аккуратно сказать, что при выходе вы поставьте свечку там, пожалуйста, все, но при выходе обратите внимание на вот этот стенд, чтобы в следующий раз вы заходили как положено. Но выпровожать из храма, я думаю, это не тактично, потому как человек может прийти в горе, и действительно то горе, которое у него есть, именно ввиду этого горя, именно вот это вот случай, который никак не действует на человека отрицательно, ни на того, который рядом стоит, ни на самого того человека, который заходит в неположенном таком виде. И, наверное, таких людей сразу и видно. Действительно, наверное, люди, которые замечания дадут в грубой форме, они просто неразумно поступят, потому как у человека слезы и так далее, и в таком настроении, до какого там соблазна. Ведь почему нельзя? Да потому что соблазн с коротким рукавом, короткой юбкой, соблазн для других. А каким может быть соблазном человеку, у которого горе, которому нужно соболезнования принести, поддержать и как-то очень-очень осторожно указать на стенд, на котором указывается конкретно, в какой одежде нельзя заходить в храм. А вот существуют ли какие-то, так скажем, причины, чтобы человека не пускали в храм? То есть, ну, слышались такие случаи, то, что вот человек сделал аборт когда-то, и его просто выгоняли из храма. Такое вот может быть, это правильно? Или Такого не может быть, потому что, во-первых, кто в храме находится, он и не знает о том, что человек аборт делал или нет. Это дело только если человек кается на исповеди, а с исповеди таких людей тоже не гонят. Пожалуйста, пусть приходят и каются о своих абортах. Но в храм нельзя заходить с сигаретой, в храм нельзя заходить с открытым оружием, да? Скажем, та же полиция, все они должны в кобуре, то есть не превращать храм в какое-то поле, так сказать, полигон. И в храм нельзя входить вот естественно в таком безобразном шоу каком-то, в шоу одежде какой-то, которая бы отвлекла людей от молитвенного настроения. Ведь мы для чего держим хор прекрасный, да, который бы пел, так сказать, ангельски и создавал нам молитвенное настроение. Поэтому тоже аккуратно нужно сказать культурно человеку, что
видите, вы сейчас настрой весь это испортите. Это равночинно, как и делают в театрах, делают в музеях, если кто-то начинает громко разговаривать, и отвлекать других людей или привлекать на себя особое внимание всей публики, которые пришли посмотреть на музейные экспонаты, но не на этого человека, его неадекватное поведение. То, во-первых, подходит культурно, говорят, увещанием, лаской. Если понадобится, тогда вызывают полицию. Также и в храме могут вызвать полицию для поведения и устава храма. Здесь противоречия нет. Вызов полиции – это является не греховным действием. Спасибо. Пожалуйста. Задает вопрос Екатерина. Батюшка, скажите, пожалуйста, если человек материл Духа Святого сознательно, и этот человек причащался и исповедовался, то будет ли это грех относиться непростительным, если покаяться? Примет ли Бог это покаяние? Если человек нецензурно выражался и не раскаялся искренне, так ему причастие будет во осуждение. Это, как говорится в Писании, что некоторые без рассуждения принимают вот таким образом причастие и болеют от этого, а некоторые даже умирают. Это очень опасно, кто кощунственно принимает причастие. За исключением, если человек покаялся и потом непреднамеренно по уже испорченной своей природе это делается, но снова кается, и он этого не хочет делать, то есть к причастию это отношение прямого не имеет, это другое дело. Но если человек преднамеренно не хочет исправляться и так поступает, то, конечно же, это является очень опасным положением, повторяю, ведущим даже к физической смерти, самоумерщвлению человека. От этого могут быть и суицидные еще исходы, и прочее, прочее. Задает вопрос Владимир. Здравствуйте. Ответьте, пожалуйста, в ниже приведенном тексте под Сыном Человеческим подразумевается Христос или просто человек, чей-то сын, рожденный как все? Извините, если что вопросов у меня много просто. Просто я отвечал Вилдад Савхианин и сказал: держава и страх у него, он творит мир на высотах своих. Есть ли счет воинством его, и над кем не восходит свет его? И как человеку быть правым пред Богом, и как быть чисто рожденным женщиной. Вот даже луна и та не светла, и звезды нечисты пред очами его. Тем не менее, человек, который есть, червь, и сын человеческий, который есть моль. В Писании есть это выражение «сын человеческий», и это выражение употреблено Господом нашим Иисусом Христом, который говорит о себе, называя себя сыном человеческим. То есть он говорит, что является полноценным человеком, так же, как и полноценным Богом. Сыном человеческим никто не может себя называть в таком вот понятии, как богочеловек. Но мы все являемся сынами Божьими и сынами человеческими. Ну, не сыны же мы животного, да, или растения. Но мы так себя не называем. Вот надо помнить, что есть такое выражение, уже оно как бы привязано Писанием к Иисусу Христу, называемое сыном человеческим, поэтому нельзя вот к другому объекту это относить. Сын человеческий – это Иисус Христос, полный человек без греха и полный, так сказать, Бог, имеющий полное божество. Вот Сын человеческий, я не слышал, чтобы так относили этот термин к людям. Сынами Божьими, да, в Писании сказано во множественном числе. Вот Сын человеческий в единственном числе, а в Писании вот говорится о сынах Божьих во множественном еще числе. Вот поэтому люди, которые исполняют заповеди Господни, так высоко величаются, как Христос, Сын Божий, но Он в прямом смысле, а мы в приращенном смысле, исполняющие заповеди, можем называться сынами Божьими. Спасибо. Задает вопрос Татьяна.
Здравствуйте, владыка. Мой зять сказал мне, что слышит ночью стук в стену в спальне. Как объяснить ему, почему это происходит? Что вы посоветуете сделать в таких случаях? Спаси вас, Господи. Если этому нету физического объяснения, то это проявление сверхъестественное, просто осветить не только квартиру, но и вокруг дома, своего жилья, квартиры, все осветить. Если нет возможности привести священника это сделать, то самим пользоваться крещенной водою, прочитав прежде молитву «Да воскреснет Бог» или 67-й псалом царя Давида. Спасибо. Задает вопрос Елизавета. Здравствуйте, у меня 2 детей, и живу я в Забайкалье. Переживания у меня появились, как родились детки. А в конец меня опечалила моя мама, которая просто начала бредить информацией, что Китай нападет в ближайшее будущее и зверски всех убьют. Каждодневные разговоры про это меня просто сводят с ума. Конечно, есть выход уехать и так далее. Я лично сама не сильно верю всем предсказаниям, так как их много, и лично из уст святых их я не слышала. Сегодня интернет поставляет людям некачественную информацию, и порой это способ дезинформировать, даже создать волнение. Более того, уже последние 3 года в Забайкалье, наоборот, снизилось количество китайцев рабочих. Но есть туристы, которые мне лично никак не смущают и не мешают. Я писала многим батюшкам о том, как мне поступать. Большая часть уверена, что предсказаниям в принципе нельзя верить. И не поверите, один сегодня написал, что нужно уезжать из Сибири, война будет точно. Я не хочу уезжать интуитивно, мне кажется, что здесь нам лучше будет. Скажите, как мне молиться и могу ли я, молясь, верить, что Бог нас защитит? Спасибо огромное заранее за ответ. Я думаю, что все должны быть на своих местах, где призвал Господь. И во всех опасных действиях паника является действием греховным, является действием, приводящим к летальному исходу многих людей. Именно при неправильном спасении погибают люди. Причем, что касается верующих людей, которые должны все свое упование возложить на Бога, вручить Ему себя, верить в то, что Господь промышляет, наблюдает за нами, помогает, вразумляет. И люди, которые лжепрорицатели, так сказать, и паниковщики, во все века и столетия наводили ужас на других людей, но настоящий христианин никогда не должен не бояться даже самой смерти, если будут вести за Христа, скажем. И в случае, женщина прекрасно понимает, что такой ситуации нету опасной на Дальнем Востоке, как и во многих других уголках нашей Родины. И я думаю, Господь поможет и вразумит наше правительство, если что, наше МЧС, как все сделать именно квалифицированно в деле спасения. Уедут, наживут себе проблемы материальные, финансовые и так далее. А если действительно будет какая-то опасность, наша Родина защитит своих граждан и даст какую-то суду на переселение, если это действительно угрожает реально жизни людей. Так что я не считаю и читаю тоже какие-то сводки, новости, но я не вижу проблемы на Дальнем Востоке, поэтому пусть успокоится эта женщина и живет, и радуется, и благодарит Бога, и веряет Его себе, свою душу и тело. Спасибо. Задает вопрос некто Кот. Мир вам. Если борода растет кусками, можно ли ее сбрить? Или чем страшнее выгляжу, тем лучше? Я думаю, что никто не должен быть неопрятным, в том числе и человек, имеющий бороду, которая так растет. Дело в том, что именно правила перед причащением священнослужителей, они повелевают подстригать усы, которые при причастии священнослужители могут омакаться в чашу. И это будет неблагоговением отношения к Господу Иисусу Христу. Поэтому правила предписывают подстригать усы. А почему же не подстригать ввиду неопрятности образа Божия именно бороду?
Также, если есть пластические операции, которые могут избавить человека от уродства после аварии. То же самое медицину такого характера церковь не отвергает, а более того и благословляет и приветствует. Другое дело, что человек выглядит прекрасно, как ангел Божий, да, и он хочет себя еще красивее сделать через эти операции, то есть назовем это уже, так сказать, бесится с жиру, но только вот понятие своей собственной красоты, это, конечно, вещи недопустимые. Поэтому везде, я говорю, все нужно делать с рассуждением, обращаться к священнику, который нелицеприятно отнесется к этой ситуации и посоветует вас. Совет священника, он может просто человека успокоить. Это тоже очень важно для нашей жизни. А вот откуда пошла так, ну, почему вот священнослужители, они вот с бородой, почему это не отращивают бороду, порой и длинные волосы, как вот это все пошло, вот откуда? Священнослужители, они держат тот образ, который был от Адама, да? Ведь не всегда были бритвенные станки далеко, и люди именно поэтому какими-то способами, там, скажем, обжигали или там постригали, грубо говоря, ножами, да, эти бороды. Вот, то есть следили вот таким образом. А мужчины не отращивали косы, да, вот все. Но это очень такое трудное было в свое время, да, обстоятельство. Поэтому сейчас это проблем таких нету, поэтому мужчины могут побриться, и никакого здесь греха нету, естественно. Но если мужчина отращивает, ну, не беспредельно бороду себе, и он этим самым показывает уважение к Богу, который именно создал его таким человеком. Потому что не напрасно же растет у мужчины борода. Если она красиво растет, так это только этому надо радоваться и бороду эту держать. Но дело в том, что как борода, так и ногти у нас, они растут в другой раз безразмерно, да? То эти ногти нужно, прежде чем они там отрастут, потом отпадут, мы их прежде подравниваем, да? Также и бороду, прежде чем она так сказать, оботрется обо что-то, обтрепыхается, вот до этого, может, да, не будем до этого допускать, просто ее подровняем, сходим к парикмахеру. Но рука, коли она растет, это действие само нужно уважать и любить по отношению к Богу, что Он нас так создал, мужчин. А в то же время, как любить, что женщин противоположно Господь создал так, чтобы она не выращивала себе волосы. Вот женщинам тогда нужно именно заниматься тем, что как-то удалять эти волосы, усы, следить за собой, наоборот, в другом аспекте. Здесь можно не бриться и даже прилично не бриться и не стричь, так сказать, если маленькая бородка аккуратная. А женщинам, конечно, наоборот, следить, чтобы не было усов и бороды. Может ли быть, ну, теоретически такое, то, что священнослужитель без бороды? И, например, еще и лысый. Может быть такое действительно нарушение, что у женщин бороды растут, есть они броются, также у мужчин есть чисто физический такой очень маленький, незначительный недостаток, что не растет борода, но и ничего страшного. У нас священники, кстати говоря, такие безбородые есть, у которых просто не растет борода, но и не растет, и тоже, слава Богу, он как бы такой детский, я считаю, вид имеет, особенно пока молодой, ангелоподобный, ну и слава тебе, Господи, не растет, так не растет, а растет, значит растет. Но мы все разные в этом аспекте, Бог нас разными создал. Вот я держу птицу, вот голуби, да, одни лохмоногие, а другие нет. Но если голоногий голубь, он привычно для нас, а когда у него такие большие перья отрастают на конечностях, на ножках, на его лапках, то это тоже очень красиво и тоже очень приятно. Ну, какими Господь нас создал, надо только порадоваться. Мы все в этом плане разные, и не нужно здесь под общую гребенку
всех, буквально всех уравнивать. Я говорю, что большим грехом, он чисто такой, знаете, этот грех, он такой, как вот курение. А вот все говорили, а Николай II курил, это большой грех или то, это дурная привычка. Не прямой грех, а дурная привычка. Также и кто бреет и стрижет бороды. Я считаю это такой дурной привычкой. Вот, пусть побольше людей будут с аккуратными, скажем, бородками. Это только украсит наше общество. Угу. За здоровый образ жизни, так сказать. Да, за здоровый образ жизни, точно. Спасибо. Спасибо вам, дорогой владыка, за хорошие, продуктивные ответы. Очень интересная беседа сегодня получилась. А вам, дорогие телезрители, я напоминаю, что вы можете оставлять нам вопросы через международный интернет-проект «Батюшка онлайн». И в ближайшее время, как наберется нужное количество вопросов, мы, конечно же, вам ответим в форме нашей программы «Беседа у камина». Спаси Господи, Божие всем вам благословение.